Так, в машинку была залита пенящаяся жидкость, после чего в машинке сработала система Аквастоп. Теперь она вот так вот мигает краником, горит индикатор окончания работы, и ни на какие кнопки она не реагирует. В это время насос откачивает воду, и больше ничего не происходит. Предположительно, сработала система Аквастоп. Внимание, отключи от сети. Чтобы до нее добраться, нужно открутить вот эти болты и снять вот эту крышку. Для снятия крышки нужно нажать вот такие два зажима с этой стороны и с этой стороны, и крышка поднимется. Дальше снимаем боковую стенку. Для этого чуть-чуть приподнимаем ее вверх и стаскиваем назад. Вот она слезла. Далее нужно вытащить блок управления. В общем, в теории это должно было выглядеть так. Отжимается вот эта защелка, эта защелка, и блок питания вылезает оттуда. Он упирается в верхнюю крышку и вылезать совершенно не хочет. Поэтому у меня совершенно случайно завалялся уровень и старая груша. Я их соединю. А нужно мне это для того, чтобы вот там внутри, вот есть вот эта желтая жижа, это вода, которая протекла. И когда этот пенопласт поднимается, срабатывает датчик Аквастопа. Сейчас я вот конструкцию сделаю и откачаю в воду. Шланг и интеграл. Да-да, тот самый интеграл из высшей математики. То есть берете проволочку, сгибаете ее интегралом и дорезаете в труднодоступные места. Откачать пришлось там совсем чуть-чуть, и датчик перестал работать. В смысле, датчик аварии. Теперь вот включаем питание. Машинка чуть-чуть побулькала и что-то хочет. Теоретически уже ничто не мешает ее попробовать включить на пастерушке. Что сделаем? Зажурчала моторчиком в штатном режиме. Мы сейчас подождем, будет ли наливать водичку. Ура! Что-то там происходит, вроде стирает.